Добрый день, с вами ветеринарный врач компании PetFabric. Сегодня мы с вами рассмотрим влажный консервированный премиальный корм для собак Статера. Сама банка легко и удобно открывается. По консистенции корм – это вкусные аппетитные кусочки в желе. Сами кусочки не рыхлые и хорошо сформированные. Сам корм имеет приятный естественный запах. Банки удобного размера 400 и 200 грамм.